Туз 9 off, кто бы ни открывался с ЕП, ну практически, мы колить не можем. В данном случае еще и крупный сайзинг. Но могу сказать, что даже против сайзингов 2 ББ здесь кола нет. Просто слишком сильный спектр, и мы, колируя здесь, просто выбрасываем деньги на ветер. Аналогично. Здесь сайзинг низкий, всего 2 ББ. Тем не менее, он прилетает от какого-то оппонента, который, ну, не играет там 80 на 60. Да, здесь, конечно, всего 10 рук, но за эти 10 рук оппонент сыграл 30 на 10. Если предположить, что это плюс-минус его верные статы, то его рейндж здесь будет даже сильнее, чем в предыдущем случае, да, когда нам противостоял оппонент 29 на 23. Потому что, ну, он, допустим, сранее открывается там 15 или 16, такой оппонент может открывать вообще 8. И что делает наш кол еще хуже.